Чи змінилися Ваші вимоги за тиждень? Чи ви щось досягли? Чи еволюціонували эволюционно валого А, Ні, наші требования абсолютно не изменились. Мы требуем в первую очередь отставки министра Александра, как виновного, как в политическом смысле в произошедшего за Гарпатию. Поставьте Гарпатской і и предание суду, следствие суду. Снятие депутатської неприкосновенності депутата в плане, который все это, собственно, по большому счету, организовал. и освобождение Порошенко. Это все, конечно же, политический террор, и мы вынуждены констатировать, что при Порошенко существует политические заключенные столько же, примерно, сколько было при Елене Понятное дело, что это, ну, это не может быть. Неужели вы не понимаете, что в том же самом Закарпатье, да, люди просто стонут от той власти, там 20 лет криминала. То же самое, давайте возьмем депутата Тетлани, да, он еще в 97 году, в 95 был а, арестован за подозрение в убийстве своего шефа криминального авторитета. И он посидел в СИЗО, но на тот момент его отпустил глава милиции города Мукачева, который сейчас, значит, руководитель областной милиции. То есть там за 20 лет так срос, срослась власть, бандиты и милиция, что не поймешь, где там власть, где бандиты и где милиция, потому что там все бандиты. Вот. Правый сектор видит, что власть не справляется со своими обязанностями, видит, что там типа открытый уже бандитский террор и попытался, значит, навести порядок. А вместо того, чтобы наводить порядок, нас начали убивать. Когда нам тоже, когда нас спрашивают, а что вы сделали для этого мирным путем? Простите, это вообще не наша задача что-то делать, это задача государства что-то делать. Если государство ничего не может делать, тогда народ берет в руки и идет уже бороться за свои права, за свои жизни а, и бороться с бандитами. Вот ну, то, что говорят э, про оружие, про правомерность использования оружия, вам это вопрос на выходные. Ну, правый сектор использовал оружие за зоной АТО. Как объяснить это общественности? объяснить очень просто мы знаем что эти бандиты они абсолютно там вооружены э, у них там огромные арсеналы целого оружия и если мы шли а э, их оттуда там выкуривать то понятное дело что мы не, не, не могли их тут там выкурить там с водяными пистолетами что касается использования оружия вне зоны боевых действий ну это такой аргумент знаете сейчас война идет и война может э, всплыхнуть вообще в любом, э, в любом в конце, значит, Украины. Мы знаем то же самое, что закарпатский сепаратизм он тоже существует. А вот. и, возможно, что придется а, отстаивать и там территориальную целостность. Ну, мы ждем выполнения наших требований. Если нет, мы, конечно, можем уйти, но тогда мы уже будем А если не выполнят требования, какие дальше действия? Тут пока мы не намалювали еще плану людей, но не будет выполнять. Сколько требований выполнять для того, чтобы перешло... Я думаю, в ближайшие дни что-то случилось.